Знаете, есть моменты в жизни, которые меняют все. Навсегда. Та новогодняя ночь стала для меня именно таким моментом. Пауза. Меня зовут Галина Николаевна. Мне 63 года. Я всю жизнь проработала учительницей русского языка в обычной школе. Муж мой, царствие ему небесное, ушел 5 лет назад. Осталась я одна. Одна, но не совсем. У меня есть дочь. Моя Анечка. Пауза. Аня вышла замуж 3 года назад. За Игоря. Из хорошей, как говорится, семьи. Отец – бизнесмен, мать – в меха одета круглый год. Дом у них большой, на окраине города, с камином, с высоким забором. Я туда приезжала редко, чувствовала себя не на месте как-то. Пауза. Игорь относился ко мне вежливо, но холодно. Как к дальней родственнице, которую терпят из приличия. А его мать, Людмила Петровна, и вовсе смотрела на меня как на нищенку, которая пришла просить милостыню. Но я молчала, ради Ани молчала. Пауза. Тот Новый год я должна была встречать дома, одна. Аня позвонила еще в 20-х числах декабря и сказала: «Мама, мы будем у Игоря. Ты же понимаешь, семейный праздник. Только свои». Пауза. Я поняла, я все поняла. Но сердце материнское не успокоилось. Что-то внутри тревожно билось. Весь день 31 декабря я не находила себе места. Села к окну, смотрю на падающий снег, и вдруг решила: поеду. Просто поеду, поздравлю, отдам подарки и вернусь. Что тут такого? Пауза. Одеваться стала. Достала свою старую шубку, платок теплый повязала. На улице мороз был крепкий, градусов 20, не меньше. Снег хрустел под ногами так, что эхо разносилось по пустым улицам. Автобусы уже не ходили. Взяла такси. Дорого, конечно, но дочь дороже. Пауза. Когда подъехали к их дому, водитель спросил: «Вам помочь?» Я отказалась. Вышла с сумкой, где лежали подарки. Для Ани связала шаль, голубую, как небо, для Игоря купила хорошую книгу. Подошла к воротам, позвонила. Пауза. Никто не открыл. Позвонила еще раз. Тишина. Но я слышала, оттуда, из дома, доносились голоса, смех, музыка. Они праздновали. Я стала звонить Ане на телефон. Не брала трубку. Пауза. Стою у ворот, мерзну. Минут 10 прошло, может, 15. Руки уже не чувствую. Решила обойти дом сбоку, может, калитка есть какая. И тут я увидела ее. Пауза. Аню, мою дочь. Пауза. Она сидела на снегу, прислонившись к стене дома. Спиной к кирпичной стене, в тонком домашнем халате, без обуви, волосы растрепаны, лицо мокрое от слез. Дрожала так, что зубы стучали. Я сначала не поверила своим глазам. Долгая пауза. «Анечка!» – закричала я и бросилась к ней. Она подняла на меня глаза, красные, опухшие от слез. Губы синие. Пыталась что-то сказать, но только шептала что-то невнятное. Пауза. Я сняла с себя шубу и накинула на нее. Платок свой размотала, голову ей укутала. Села рядом, прижала к себе, стала руками растирать ей пальцы ледяные. Пауза. «Мама», – прошептала она наконец. «Мама, я не могла больше». Пауза. А в доме за окнами горел свет. Я видела через стекло, они все там сидят, за столом. Людмила Петровна в красном платье. Отец Игоря, сам Игорь, смеются, бокалы поднимают. У камина огонь пляшет. Пауза. И моя дочь, моя Анечка, сидит снаружи, на морозе, как выброшенная ненужная вещь. Пауза. «Что случилось, доченька?» – спрашиваю я, а сама уже вся дрожу, но не от холода, от ярости. Пауза. Она еле-еле рассказала. Оказывается, после свадьбы все изменилось. Игорь стал другим. Людмила Петровна постоянно упрекала ее, и готовит плохо, и одевается не так, и вообще недостойно их семьи. Игорь поддерживал мать. Говорил Ане, что она должна быть благодарна, что он вообще на ней женился. Пауза. А сегодня за праздничным столом Людмила Петровна сказала что-то оскорбительное. Аня не выдержала, ответила. И тогда Игорь схватил ее за руку, вывел на улицу и закрыл дверь. Сказал: «Посиди, подумай о своем поведении. Когда поймешь свою ошибку, постучишь». Долгая пауза. Она сидела там уже больше часа. Пауза. Знаете, в тот момент я поняла, что значит настоящая материнская боль. Не когда сама болеешь, это ерунда. А когда твой ребенок страдает.
Когда твою дочь унижают, выбрасывают на мороз, как котенка ненужного. Пауза. Я встала, подняла Аню, она едва держалась на ногах. Обняла ее, прижала к себе. И сказала: «Все, доченька, все, мы идем домой, домой, ко мне». Пауза. Она заплакала, навзрыд заплакала, как маленькая. А я стояла и гладила ее по голове, и говорила те самые 5 слов, которые должна была сказать еще тогда, когда она только собиралась замуж. Пауза. Ты достойна большего, Анечка. Ты достойна любви, настоящей любви, не той, где тебя терпят. Не той, где тебя ломают и унижают, а той, где тебя ценят, берегут, уважают. Пауза. Мы ушли оттуда. Я не стала стучать в дверь, не стала скандалить, просто взяла свою дочь и увела. Мы дошли до остановки, я поймала такси, привезла ее домой. Пауза. Дома я растопила печку, у меня в квартире старая печка, еще советских времен. Напоила Аню горячим чаем с малиной, укутала в одеяло, села рядом, держала ее за руку. Пауза. Мы встречали Новый год вдвоем. Тихо, без фейерверков и шампанского. Но знаете, это был самый настоящий, самый правильный Новый год в моей жизни. Потому что рядом со мной была моя дочь. Живая, целая, моя. Пауза. Игорь звонил потом, кричал, требовал вернуть жену. Я трубку не брала, Аня тоже. Через неделю она подала на развод. Пауза. Прошло полгода с той ночи. Аня живет со мной, устроилась на работу, в библиотеку, книги любит с детства. Говорит, что впервые за 3 года чувствует себя человеком. Улыбается снова, по утрам поет на кухне. Пауза. А я поняла одну простую вещь. Знаете какую? Доброта – это не только ласковые слова. Иногда доброта – это прийти в снежную ночь. Это снять с себя последнюю шубу. Это увести человека из красивого дома с камином, туда, где его любят по-настоящему. Пауза. Иногда доброта – это просто быть рядом. Даже когда тебя не звали. Даже когда говорили, что ты не нужна. Прийти и протянуть руку. Пауза. И еще я поняла, нет ничего важнее в этой жизни, чем защитить того, кого любишь. Неважно, сколько тебе лет, 20 или 60. Неважно, какой за окном мороз. Неважно, какой дом у обидчиков и какие связи. Пауза. Важно только одно – прийти, обнять и сказать «Я с тобой». Все будет хорошо. Долгая пауза. Вот такая история. Простая, как наша жизнь. Со снегом, с морозом, с материнским сердцем, которое всегда знает, когда нужно прийти. Пауза. И знаете, каждый раз, когда идет снег, я вспоминаю ту ночь. И благодарю судьбу за то, что дала мне силы прийти. За то, что я не осталась дома. За то, что нашла свою дочь. Вовремя. Долгая пауза. Берегите своих близких. Приходите, когда чувствуете, что нужно. Не ждите приглашений. Материнское сердце не ошибается. Пауза. Никогда. Конец.